Нет, Озгуд, давай на чистоту. Я вообще не могу стать твоей женой. Почему? Ну, хотя бы потому, что у меня крашеные волосы. Это не важно. А я курю. Дымлю, как паровоз. И это не важно. А какое у меня прошлое? Прорва мужчины, в том числе один саксофонист. Я тебя прощаю. О, Боже. Я никогда не рожу тебе ребенка. Усыновим чужого. Ну уж, если тебе и этого мало. Я ведь мужчина. Ну, у каждого свои недостатки.